был в тюрьме, как и часть русского народа. И у меня есть поэтому и тюремные стихи, и стихи о тюрьме. Сейчас я вам прочту, что да. Если найду. А вот Саратовский централ называется. Тюрьма шумит от двери до двора, с утра вползает влажная жара, и выползает мокрый влажный зверь, чтобы в окно протиснуться дверь. Тюрьма гудит, кричит и говорит, тюрьма ключами кованно стучит. На суд допрос, на бледный страшный суд, нас, пацанов испуганных, влекут. Тюрьма живет вся мертвая, тюрьма живет вся мокрая внутри. В тюрьме не гаснут фонари, смотри, в тюрьме ни девок нет, ни тишины. Зато какие здесь большие сны. Тюрьма как мамка, матка горяча, тюрьма родит натужная кряхча и изрыгает мокрый мертвый плод. Тюрьма над нами сладостно поет. Вуз, а ты мой пацан, а я мертва, на суд допрос, на бледный страшный суд. Тебя, пацан, вставай, пацан, зовут.